Друзья, всем большой привет! Сегодня у нас в работе двигатель от Volkswagen Golf GTI шестого поколения. Это 2-литровый бензиновый двигатель с непосредственным прыском. И он начал стучать, издавать посторонний звук при работе. Первым делом мы провели эндоскопирование шатунно-поршневой группы, так как подозрение было именно на нее. И увидели посторонний предмет в одном из цилиндров. Решили снимать мотор, разбирать, дефектовать. Вот здесь уже мы добрались до поршневой группы, достаем поршень. Тот самый дефектный. В первую очередь осматриваем его внимательно, хорошенько, когда он у нас уже в руках. И видим задиры на юбке поршня. Самое главное, что блок цилиндров не пострадал. И тот самый злополучный предмет, который отпечатался на днище поршня. И стучал, так как было касание головку блока цилиндров. Такой поршень подлежит замене. Вот здесь видно этот кусочек, который впечатался, собственно, в саму головку. Он успешно удален. Никаких последствий это не повлечет за собой. Устанавливаем новую поршневую группу. Мы решили устанавливать все 4 поршня новые. В сборе, с кольцами. Само собой, вкладыши шатунные у нас будут новые использоваться. И двигатель будет замечательно себя чувствовать в ближайшие 1000 километров. При помощи вот такой нехитрой универсальной оправки устанавливаем первый поршень. Аккуратненько все стираем. Все должно быть на высшем уровне. Вжимаем после того, как развели аккуратненько кольца. И не менее аккуратно устанавливаем в блок цилиндров. Все 4 поршня на месте. Проверяем, чтобы все крутилось, ничего не закусывало. И дальше у нас осмотр турбины. Как мы видим, хомут развалился, который держит две части, холодную и горячую, между собой. Из-за этого крыльчатка начала касаться. А корпус турбины, вся стружка полетела в мотор, в интеркулер. Везде вот эти куски, части турбины остались. Поэтому устанавливаем новый картридж. Здесь хорошо видно, как отличается крыльчатка. Новая и поврежденная. Поврежденную просто сточила в очень-очень большом количестве. Поэтому, само собой, всю пускную систему мы промываем, прочищаем, продуваем, а интеркулер просто меняем на новый. Так почистить его физически невозможно. И чтобы не рисковать отремонтированным двигателем, так как эти остатки могут опять улететь внутрь мотора, мы просто меняем интеркулер на новый. Здесь уже двигатель практически собран. Готовится к установке на автомобиль. Новый хомут, новый картридж, все прокладочки, колечки, гаечки, болтики, все это меняется. На новые, естественно, при сборке. Также мы установим новый впуск штатный. Точнее, не новый, а штатный взамен нештатного, который стоял ранее с дырявым нулевиком, так называемый фильтр нулевого сопротивления. И все, будет замечательно. Двигатель запущен, работает, не стучит, не шумит, просто часики.